В удивительную атмосферу сел 18-20 веков можно окунуться, попав в бесарабское село Фурмушика-Нова. На днях там отпраздновали 8-й международный фестиваль искусств, а также шестилетие со дня нового возрождения села, которое благодаря семье Александра Полариева, отец которого родом из Фурмушики-Новой, превратилось в целый туристический комплекс с музеями под открытым небом. Многочисленные коллекции сельскохозяйственных механизмов, Домики, в точности повторяющие облик традиционных национальных усадеб рубежа 18-20 веков со старинным убранством, предметами обихода и мебелью внутри, которые точно отражают национальную культуру молдавского, болгарского и гагаузского населения. В атмосферу советского прошлого вы моментально окунетесь в музеи памятников СССР бюсты вождей пролетариата, живописно стоящие в ряд на зеленой траве и переливающиеся на ярком бессарабском солнце, моментально возвращают вас в ностальгическое и неоднозначное прошлое. Сам фестиваль собрал творческие коллективы из Молдовы, Приднестровья, Румынии, Болгарии и Польши. Зажигательная музыка, танцы прямо на траве в ярких народных костюмах зарядили всех зрителей праздничным настроением. Ой, наши национальные песни и молдавские и болгарские да и все все тут так интересно все так красиво все вообще это чудо и знаете что мне понравилось вот я иду ну я бываю часто здесь вот вечерком когда вот э, трава аж зеленая такая такая яркая и как вот эти отары идут одно за другой это, это невозможно это сказка это, это все смотрят там такое, это чудо, понимаете? Даже сцена, украшенная таким необычным образом, создала особый неповторимый колорит на восьмом международном фестивале Плайна Таун». Фигуры овечек, ярко расписанных символами разных национальностей, стран мира и городов, красиво окружили сцену. На овечке, покрытой светло-серебряной краской, красовалась надпись «Одесса» и рисунок нашего оперного театра. Так необычно сцена была украшена неспроста. Отлично развитое овцеводство – то, чем гордится местное население, пояснил нам президент Всеукраинской Молдавской Ассоциации Анатолий Фитеску. Овцеводческий комплекс в котором содержится э, несколько тысяч породистых овец, э, оборудованы по последнему слову, э, по последней технологии, завезены э, овцы э, разных стран, где овцы очень развит, э, завезены оборудование для доения этих овец, которые являются наиболее прогрессивными э, в Европе. Гордость за свою культуру, традиции и национальную принадлежность здесь чувствовалась везде. Потому что мы живем в болгарском селе, мы возрождаем наши болгарские традиции, мы любим свой народ, поэтому мы танцуем болгарские танцы. Чтобы были здоровы, чтобы одни с другой ладили. Здоровье, мир, дружба и взаимопонимание – одни из самых главных составляющих человеческого счастья. Отличным примером объединения, возрождения культуры традиций таких народов, как молдавский, болгарский, гагаузский и украинский, являются бесарабские села Одесской области, среди которых и село-музей Фрумушика-Нова. Маргарита Маслова, служба одесских новостей, проект «Рубикон».